Такой сегодня чудесный день. Птички чирикают. Вот такие цветочки у меня распустились. Интересные. Ирис, наверное. Ирис или какой правильно, не знаю. Соседушка дала, не знаю, понятия не имею. Такая вот клумбочка. Скоро все распустятся. Думала, в один раз распустятся, все одинаковые прямо. Вот такая клумбочка. Вот картошечка уже кое-где взошла. Кое-где еще не вся. Деревца уже такие. В этом году только посадили. Виктория цветет, уже отцветает. Ягодки уже на ней. Ягодки. Зеленые не видно, наверное. Уже вон ягодки на ней. Вот. Укропчик. Чеснок. Какой-то огромный уже. Там только начинается в конце этот. Что-то у меня петрушка. Ну, вот. Такой участочек у нас. Вот до этого как бы заборчик получается. Тут забор у соседей тоже.